А чем он сейчас занимается? А его не разыскивали случайно? Сейчас А если, да, возможно, разыскивают, а за что, знаете? Или догадываетесь? Финансовые какие-то махинации. С чем? С финансами. Точно не помню, в каком сфере. По-моему, финансовые что-то. Понятно. Ну как думаете, правильно еще? Если бы я знал, за что я ищу. Нам как бы особо это даже не рассказывают. Может быть, что-то рассказывают, но правда это или нет. Не слышали? То есть вообще не слышали? Нет. Ну, фамилию я слышала саму по себе, а кто это нет, чем он занимается. А может быть, режиссер? А слышали что-нибудь такое? ЮКОС? Дело ЮКОСа? Нет, этого Не слышали, фильма да? не слышали. Не фильм, а это есть такое уголовное дело. Дело ЮКОСа. Тем более. Вы слышали, да? Тарковский? Да. Ну, это кто-то из деятелей, наверное, нашей финансовой сферы. Да, деятели, правильно. А скажите, а вы слышали, чем он занимается? Скорее всего, у него есть какие-то виды бизнеса. То есть он занимается какими-то. И сейчас занимается? В данный момент, по-моему, он привлечен к уголовной ответственности. Это правильно. А не слышали за что? За что? Скорее всего, я не знаю, какая-то незаконная деятельность. Слышали? А что можете о нем сказать? Красавчик. Молодец. О чем он говорит? Ну о чем, блин, что То есть вы знаете, что он сидит, да? Ну да. То есть, а вы считаете, как это правильно, неправильно? То, что он сидит? Да. Нет. А почему просто не может? Ну тогда всех бы сажали. Что такое? Почему он такие есть? Слышали, да? То есть, как вы сказали, кто? Олигарх? Олигарх. А чем он сейчас занимается? Сейчас? Ну, вроде как написал какую-то книгу о том, как он стал олигархом. Ну и... Ну, вроде как все, где-то за границей живет вроде. За границей же? Не, его вроде сажали. Но я не знаю, вышел или не вышел. А как, то есть, а за что сажали? Вы не слышали? Ну, за преступление, наверное, сажали в финансовой сфере деятельности. А про фирму ЮКОС вы слышали? Юкус, ну да, что-то вроде в начале 90-х были связаны. Ну, там в начале 90-х кто не был связан с бандитами. Ириски, да, слышали? Слышали, а что о нем слышали? Что не слышали, а что? Честно говоря, я с ним особо не дружу, поэтому знаю, что есть такой человек. Вы знаете. А вы знаете, что он в тюрьме находится, да? Да. А за что, знаете? Ну, махинать ничего там. Знаете. То есть он правильно, что вы посадили? Я не знаю. Мне это не интересно. С какой стороны? Что вы о нем знаете? Ну, знаю, что он был предпринимателем, соответственно, занимался общественной деятельностью и политической в том числе. Хотел баллотироваться на пост президента, но у него ничего не получилось. А почему? Не знаете? Ну, его посадили в тюрьму. А за что посадили, знаете? Вообще, вроде как за то, что он налоги не платил и там разные другие причины, но не знаю, ну, мне кажется, что там в основном такая вот причина была то, что он решил участвовать вот в выборах президента. А вот, как вы думаете, вот он сидит уже почти 6 лет, что-то изменилось к лучшему? Дало что-то стране? А это куда пойдет? Никуда не не отвечать правду? А как угодно? Ну, в принципе, ничего не изменилось к лучшему, мне кажется. Понятно. Хорошо, спасибо. Да. А что вы о нем знаете? Ну, крупный олигарх был своего времени. А почему был? Ну, теперь в тюрьме сидит. А как вы считаете, правильно его посадили? Ну, наверное, как и всех. Да, конечно. Михаил Борисович Ходорковский – это бывший олигарх, так сказать, раскулаченный в первой половине 2000-х годов при непосредственном участии нынешних кремлевских небожителей. Да? Ну, в частности, многие аналитики называли инициатором, гением, вдохновителем пресловутого дела Ходорковского Игоря Ивановича Сечина, как раз нынешний глава Роснефти, которая, в свою очередь, была создана на руинах ЮКОСа. Юганснефтегаз и ряд других структурных подразделений, ЮКОС пришли к Роснефти. То есть, ну, вот произошла такая экспроприация экспроприатора. Формально, как известно, Ходорковский был посажен за неуплату налогов. Сейчас идет второй суд, на котором пытаются, значит, дорасследовать его, мягко скажем, смутные хозяйственные дела начала и середины 90-х годов.
Однако большинство аналитиков отмечали, когда его посадили, что если сажать за то, что человек оптимизировал налоги, то есть пытался, по-русски говоря, да, уклониться от них, пользуясь проблемами, лакунами в законодательстве, тут сажать нужно всех олигархов. Потому что этим занимаются на самом деле все и значительную часть чиновников. Поскольку это не произошло, либеральная общественность восприняла это дело как политическое и продолжает трактовать преследование Ходорковского именно как преследование его за политическое убеждение. Тому есть ряд оснований, помимо вот этих косвенных, незадолго до ареста и до начала еще первого дела было известное совещание олигархов с тогдашним президентом России Путиным, на котором Ходорковский очень жестко раскритиковал, собственно, путинскую политику и указал на то, что концентрирование власти в одних руках, свободное построение вертикали власти не приведет ни к чему хорошему. Да, страна будет скатываться все дальше в болото неуправляемости, коррупции и так далее. Ну, что мы, собственно, в итоге сейчас и наблюдаем. Вот. Что позволило, вот еще раз говорю, ряду аналитиков утверждать, что между Путиным и Ходорковским был личностный конфликт, который проявился, вот, стал явным, пришел в латентную явную стадию, как раз на этом совещании.